Всем привет! Я Любовь Жуйкова, партнер компании Бэбик. Я хочу поделиться результатами своей мамы. Ей 79 лет. Она упала и сильно ударилась грудью о порог в магазине. В результате у нее появилось небольшое количество жидкости в легких и хрипы с двух сторон. И вот через неделю после травмы я получила посылку с Олег-8. Мне очень хотелось помочь маме своей. И представляете, за 5 дней применения Олег-8 у нее прошли хрипы в легких, и самочувствие улучшилось. И каково же было удивление доктора, который, видя снимок, говорила, что у нее большой воспалительный процесс, и ей необходимо срочно антибиотики, и нужно сдавать анализы. Как за 5 дней она могла поправиться? Такого быть не может, удивлялась наша доктор. Сейчас моя мама очень поправилась уже, чувствует себя очень хорошо, бодро, энергично, похудела на 3 килограмма. Что еще? Кожа на животе и подбородке стала упругой. Ну, к лету, думаю, она мне вообще помолодеет. Ну, пока все.